Пши! Спасибо. Пши! О, из-за чего-то я чихаю. Вот интересно, от чего же люди чихают? Ура! Пришло время заняться поиском какого-нибудь подходящего носа и проверить, что там происходит. Для этого мне понадобятся ракетные ускорители, захватная рука и паучьи лапки. Ракетный ускоритель, захватные руки, паучьи ноги, подтверждено. Активировать станцию Блиппи! Уменьшаемся! Мобиль Блиппи готов к приключениям! У-ху! Мы летим прямо в нос! Тут похоже на пещеру. О, привет! Добрый день! Эй, это я, Блиппи! А ты кто? Меня зовут Петуния, а я маленькая пыльца. Может быть, я и маленькая, но я могу творить большие дела. Типа как чихание? Ну ты понял. Если нахожусь поблизости от людей, я докучаю им. И особенно мне нравится докучать носам. Ну уже потанцуй со мной. О, не беспокойся, это всего лишь нос, он не кусается. К тому же это так весело. Так значит, от этого кто-то может чихать? Но ведь это всего лишь начало, поскольку сейчас начнется чихание. Берегись! Не настолько это уж было и плохо! Похоже, что мы в джунглях. Это все волоски. Они тут нужны, чтобы пыльца, типа меня, и прочие частички в виде пыли не проникали тебе в нос. Но это не сработает. Как забавно быть раздражительницей. Неужели это вызывает чихание? Очень на это надеюсь. О, сейчас к нам прилетит салфетка. Беги! Ладно, теперь они правда раздражают этот нос. Пощекочи еще. А чих уже скоро появится? Сейчас будет. На-на-на-на-на. О, нет! Трясуны! У нас получилось. Да! И у меня есть ответ на мой вопрос. Отчего же люди чихают? Люди начинают чихать, когда мельчайшие частицы, например, пыльца, оказываются в носу и вызывают его раздражение. Загружай ответ, Дибо! Вот и отлично. До встречи, Блиппи. Пока-пока, Петуния!